Решила помочь, да? Ага, помочь. Ну, иди. Покажи, как ты любишь. Давай, да? Застеснялась сразу, да, застеснялась, не знаю, да? Ой, ты моя красавица. На, Лен, Лен. Снег чистить, давай. Погода у нас сегодня погодная такая, да? Друзья, всем привет! С вами Алексей и собаки моего хозяйства Бугай, Алабай. Видите, чем мы тут заняты? Погода нам сегодня сюрприз приготовила. Сейчас почищу немного двор. Будем кормить. Время обеда. Сегодня немножко задержались. Я работаю сегодня. Отпросился. Мне приходится одному на работе и с собаками еще. Сейчас быстренько все сделаем и поедем. Я еще выпущу. Скорее, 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 бегом, бегом! Привет, привет, привет! Ума, Умачка, да, ты такой, наконец-то меня давно не видела, да? Ты не видела меня? Вредная. Стоит какой-нибудь вольер открыть, она заходит, начинает там метиться. Показывает свой статус, чтобы везде запахи еще были. Вообще бесцеремонно. Метки чужие перемечают. Что вам, друзья, сказать? Хочу сказать, что климат в Амурской области меняется. У нас получается с октября месяца это уже второй или третий снегопад. На покров снега не было. А тут, видите, засыпает. Сейчас хоть немного здесь почищу, да? Будем кормиться. Вася, нельзя, Вася. Все. Стой. Вася. Смотрите, что делает Улан. У нее пока еще штанов красных не видать, но походу чует течку, потому что Ямал тоже от нее не отходит. Хотя сейчас пригляжусь, мне кажется, там действительно уже и капли пошли. Сейчас одна потекла, следом опять реакция по всем пойдет. Смотрите, видите, он аж брызгает все. Чё ты у меня потекла, коза?
Даже не знаю, что делать. Еще подумаю, вязать, не вязать. Что-то пирог там надух у нее совсем по полной программе. Пару слов про новости. Многие под предыдущими роликами спрашивают: Алексей, как там дела с Анной из Беларуси? Ну что вам хочу сказать. 12 числа, как и планировалось, они сделали операцию. Договор на оказание медицинских услуг она мне скинула. Тема, я лезешь целоваться тоже. В договоре сумма копеечная, очень маленькая. Вот. Основные деньги ушли на оплату врачу черной кассой. Значит, ко мне сюда выехали ее работы. Получается, что я выкупил у нее большую часть работ, которые были нарисованы к тому времени. И две работы, одна на холсте, одна рисунок, по-моему, акварели на бумаге. Выкупила из Санкт-Петербурга наша подписчица Нина Владимировна. Она уже женщина в возрасте. В ближайшее время я, может быть, когда наши картины приедут, я сделаю единый коллаж, размещу, покажу эти картины уже более в таком хорошем качестве. Размещу, покажу. Ну и если желание подписчиков будет получить в подарок от нас эти картины, несколько картин, конечно, я обязательно отправлю своим подписчикам. Аня мне показала свои прооперированные места, швы на плече, на ноге. 27 числа, ткань, которую вырезали, отправили на исследование. 27 числа будут результаты этого исследования, и я думаю, меня Анна тоже с результатами ознакомит. За себя хочу сказать, что я испытываю громадное удовольствие в том, что смог мобилизоваться и вовремя откликнуться на проблему человека. Я желаю Анне... Ой-ой-ой, болит, да, болит еще, болит. Ухо болит еще. Надо будет еще раз к врачу съездить, потому что мы уже прокапались, пропили. Трогать все равно не дает. Я желаю Анне как можно быстрее набрать хорошую физическую здоровую форму и не болеть больше, избавиться от всяких там опухолей. Вот. Самое главное, что все прошло хорошо, штатно, вовремя была оказана помощь. Че, мой малыш? Ну, Вахид тоже пропил, ремодила еще осталось буквально там 2-3 таблетки. Вроде бы бегает неплохо. А все эти болячки, скорее всего, это из-за того, что они подрались, а я не видел. Батарея моя садится. На улице сегодня хоть и снежок, но все равно холодно. Да. Всем хорошей недели. С вами был Алексей и собаки моего хозяйства. Бугай Алабай. Всем пока.